Всем привет! Мы все знаем, что камера заднего вида является незаменимым помощником при маневрировании на парковке. Но, к сожалению, машину зимой не всегда удается содержать в чистом виде. Грязь попадает в механизм открывания камеры заднего вида и при уборке обратно не убирается. Для решения этой задачи мы используем материал Modern Aflon. Modern Aflon не притягивает пыль, устраняет скрип, обладает высокими проникающими свойствами и не подвержен старению. Сухой адаптивный смазочный материал – простой и надежный способ защитить механизмы в вашем автомобиле.